Всем привет, с вами Red Zone, и сегодня мы начинаем играть новую игру Страшилка Тук-Тук. Я в нее чуть-чуть поиграл. Если вы наберете 5 лайков, то я буду продолжать. Начинаем. Да. Вы сами, если что, прочитайте, просто я не хочу читать. И мы начинаем. Я так какую-то игру читаю. Блин, надо включить. Наверное, он здесь будет думать. Наверное. Нет? Кипит, что он задумал? Ага, я понял. Ой, фига. Никого не звали? Я не обосрусь, наверное. Здесь ничего нет. Угу. Погнали наверх? Наверное. Просто, вот так вот еще можно делать. Так. Да, понятно, все, короче, погнали. Ну что? Ты дебил. О, и вот мы здесь, уже на 3-й фазе. Угу. Наверное, трудно играть. Угу. Что это? Потом когда-нибудь посмотреть. Это ты долго. Давай. Я не боюсь. Чтобы нет. О, часы. Блин. Что так долго? Глаз! Это что такое? Это просто капец. Это я боюсь. Я перепутываю. Салями. Я туда идти все равно не буду. Я боюсь туда идти. Это у меня еще... Опять? Я тебя сейчас ударю. Ты что думаешь? О, что там? Один еще. Подожди, я тебе глаз сорву. Да, я это прошел. Да, вы... Пукните вы. Если вы наберете 5 лайков, то я буду уже продолжать. А сейчас мы, пройдем, может быть, последнюю, и мы будем заканчивать.
Давайте я пройду последнюю и будем заканчивать. Если не пройду, то не пройду. О, часы. Сейчас пошел. Уже кто-то пришел. Давайте будем быстрее это все делать. Я просто, ну... Ты мне все сбил. Ты говоришь сейчас идти туда в ночь. Время остановилось. Придется. Зрители, поставьте лайк, пожалуйста, я вас молю. Ладно, давайте заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем удачи, всем пока.